Здорово всем. Купил Весту 30 июня. Первое впечатление. Ну, вроде нормально. Машина как машина. Новая вроде, АвтоВАЗ. Ничего вроде пойдет. Опять насрали. Это что надо есть, чтобы так срать? Я не понимаю. Только поставил машину, все обосрали. Ну ладно, не суть. Самое первое, что меня впечатлило, зеркала. Но это хер с ним, то, что они так болтаются. Самое прикольное, это свист из зеркал идет. И мне кажется, оно идет, как показать, сейчас дверь открою. Оно идет, наверное, вот с этого места, вот отсюда идет. Может, не отсюда, мне кажется, а вот когда палец прикладываешь вот сюда, вот на ходу, прям видно, то, что слышно, звук прекращается, и отсюда надо что-то с этим делать.